11 декабря – грустная дата в истории чеченцев. Прошло ровно 25 лет с того дня, когда российские войска впервые вторглись в Чеченскую республику. Почему не удалось предотвратить эту трагедию и какие у нее последствия по сегодняшний день? И что нам нужно делать, предпринимать сегодня для того, чтобы жить полноценно, мудро? Давайте послушаем ясное и уверенное видение по этой теме президента Ассамблеи народов Кавказа Руслана Кутаева. Вероломно российская армия вторглась на территорию Чеченской республики. Вторжению предшествовало очень много информационной атаки, где российские средства массовой информации при поддержке таких же, как и они, зарубежных средств массовой информации объявляли всему миру, что чеченцы враги, что чеченцы бандиты, что чеченцы разбойники, что только не приписывалось чеченцам. И это все делалось из-за того, что чеченцы хотели такую маленькую толику. Они хотели независимости. Они не хотели жить в общежитии, где детей или не рожают, или же родившиеся отдают в детские дома, где стариков выгоняют и вместо них дома держат собак. И вот эта разница между нашей ментальностью, чеченцами и людьми, которые сегодня зовут себя русскими, вот мы не хотели этого, мы хотели, чтобы дети были в семье. Если родители даже умерли, круглые сироты, что эти дети находятся под опекой дяди, двоюродного дяди или своего рода. Мы не хотели, не хотим сдавать своих детей, своих матерей, своих отцов в дома престарелых. Мы уже, оглядываясь назад, смотрим, кто что пишет, кто о чем говорит. Вот бывший глава администрации президента Филатов буквально вчера пишет, что он жалеет, что мы вторглись в Чеченскую республику, что это была ошибка. Этот подлец думает, что мы не знаем причину и что он здесь хитрит. А причина была другая. Причина была другая. В 2005-2006 году я встречался по настоятельной просьбе Павла Грачева. У меня была с ним встреча, мы с ним целый день провели на даче под городом Тулой. Это по его просьбе, и он говорил: Руслан, вы один из тех небольшого количества людей, которые в свое время представляли Чеченскую республику Ичкерия. Вы должны знать правду. Обо мне вот эти люди, эти преступники пишут разные пакости, но ты должен знать причину, главную причину, все-таки что же произошло тогда. Когда мы с Джохаром выпили шампанское и договорились о том, что Чеченская республика будет в единой экономической зоне, что общие будут границы и так далее, я, воодушевленный вот этой договоренностью, прилетел. Я уже прибыл в администрацию, хотел увидеть Ельцина, но мне дорогу к этой встрече закрыли 3 человека. Они брызгали на меня слюной и говорили: мы никогда не допустим встречи Джохара Дудаева с Борисом Ельциным. И это люди были госсекретарь Бурбулис, глава администрации президента Филатов, и шавка, другого имени у него нету, который разносил зло, сеял зло и вражду Шахрай. Вот эти люди меня не допустили до Джохара Дудаева. Они говорили: мы собираемся приватизировать нефтегазовый комплекс России, а это все контролируют чеченцы. Нам нужно поджечь их дом, чтобы они побежали тушить пожар в своем доме. И они это сделали. И я ничего не мог сделать. Преступление. Это был открытый геноцид чеченского народа. По разным данным, очень много убитых. Но цифра 300, она при всем большом, любом желании, любого, она не уменьшается. Более 300 тысяч убитых. Обе войны. И вот, когда им нужно было газонефтекомплекс приватизировать, они вторглись в Чеченскую республику. Когда из неизвестного, абсолютно никому неизвестного подполковника надо было слепить президента, Вторая Чеченская
так называемой кампании, а на самом деле полномасштабная война, где применялась и авиация, и артиллерия, и даже морские суда, с бортов которых совершались ракетные удары. Ракетные удары по центральному рынку города Грозного были совершены с Каспийского моря, с кораблей, где были убиты сотни женщин и детей. Сегодня все знают, что дома в Москве, Волгодонске и в Буйнакске взрывали специальные службы Российской Федерации. Это разжевано и положено в урод. И после всего этого есть люди, которые хотели бы, чтобы это все-таки сделали чеченцы. Вы вот настолько ненавидите тех, кто хотят независимости. Вы ненавидите тех, кто не хочет стать на колени и не хочет стать рабом. У вас вот со времен Ермолова вот появилось вот такое вот сатанинское желание, вы просто горите поставить чеченцев на колени. Вы никогда в жизни не дождетесь этого. Мы никогда не станем на колени. Никогда чеченцы на коленях стоять не будут. Да, у нас были мрачнее времена, чем сейчас времена Кадырова и Кадыровщины. Да, нам очень серьезно нас уничтожают, нас захватывают, нас похищают, нас пытают, нас убивают, нас сажают в тюрьму. Мрачнейшие времена. Но мы это тоже переживем. Мы чеченцы, и наша идеология ислам. Мы знаем, что мы будем возвращены Господу миров всемогущему Аллаху. И поэтому мы остаемся верны той, мы только рабы Аллаха. Мы не пехотинцы Путина, Джорджа Буша, Трампа и прочих режимов и тиранов. Мы, когда разбегались по всему миру, мы думали, чеченцы думали, многие думали, я в том числе думал, это для нас плохо, а это для нас хорошо. Сейчас наши дети учатся в Берлинском, Парижском, Лондонском университетах. Наши дети работают, в том числе и в Министерстве иностранных дел Норвегии, Голландии и других государств. Мы сейчас обретаем невероятный опыт международных отношений. Мы знаем языки, сколько чеченцев, от 350 до 500 000 сегодня живут в Европе. Хотя наши враги, специальные службы засылают продажных чеченцев, создать мнение, что мы бандиты и в Европе, и это не удастся. Да, мы в этих государствах прижились, мы приживемся, мы наберемся опыта и политической культуры, и политической борьбы. Но мы все равно знаем, наша родина Кавказ, наша родина лежит между Каспийским и Черным морем, и эта родина обязательно зацветет. Мы раньше хотели просто независимости от российского государства. Теперь мы хотим, многие из нас хотят независимости в пределах российского государства. Мы сейчас этого не стесняемся и не скрываем. Мы хотим управлять российским государством, но мы не хотим отдельно чеченцы управлять. Мы, народы Кавказа, мы казаки, мы русские, мы обязательно договоримся. Мы изгоним тиранию из Кремля, мы изгоним бандитскую власть с российского государства. Но для нас, чеченцев, сейчас просто иметь независимости – это очень мало. Мы теперь претендуем и будем получать свою долю от якутских алмазов, уренгойского газа, магаданского золота, норильского никеля и от очень многих других полезных ископаемых Сибири и Дальнего Востока, которые Путин и его бандитская власть уже отдали Китаю. Мы понимаем, что нам придется с этой желтой чумой тоже сразиться. Но эти времена скоро наступят. Если не мы, наши дети обязательно будут противостоять этой желтой чуме по названию Китай и китайцы. И вы должны были понять, что те, кто вторглись в Чечню, были бандиты.
Это бандитская страна, это бандитское государство. Чеченцы хотели отстоять только свое право на существование, реализовать свое право, гарантированное Господом миров и международным сообществом, иметь свое государство. Мы от этого не отказались, мы обязательно к этому будем двигаться, но уже это будет делать в семье, кавказской семье, в семье российских народов, и мы обязательно этого добьемся. Я желаю всему чеченскому народу, всем кавказским народам, в том числе я заостряю внимание и казачество, и всем другим народам благополучия. Я желаю, чтобы у нас у всех было очень много хорошего. И для того, чтобы этого добиться, мы должны что-то делать. Просыпайтесь, давайте объединяться. Пусть уроки двух чеченских войн для всех будут уроками, где вы вот эти ужасы войны на себе, на своих близких не будете испытывать. Давайте объединяться, давайте вместе мы наведем порядок вот в этой стране. И пусть все получат то, что они этого заслуживают.